Топ-5 маленьких млекопитающих. Думаешь, мышь маленькая? Посмотри на этих крошек. Мышиный лемур. Весит 50 грамм, длиной 10 сантиметров, меньше смартфона. Карликовый тушканчик. Малюсенький зверек с длинными лапками и ушами. Весит 20 грамм, длиной 9 сантиметров. Карликовый опоссум. До 10 грамм и около 8 сантиметров. Настолько маленький, что может спать внутри цветка. Карликовая белозубка. Всего 2 грамма и 4 сантиметра длиной. Такая крошка легко помещается на кончике пальца. Летучая мышь Китти весит 2 грамма, в длину около 3 сантиметров. Одно из самых маленьких млекопитающих на планете.